Значит, слово и так, это значит сегодня, в это время, когда мы находимся, потому что мы живем в настоящем времени. Да, мы прожили прошлое, мы живем в настоящем, и нас же также ждет будущее. Но и так, это означает, что сегодня для тебя есть благая новость от Господа Иисуса Христа. От апостолов, которые проповедовали и не оставили нам сегодня послание, и это послание оно вдохновлено Духом Святым. И смотрите, что написано в 8 главе с 1 стиха. И так, нет, ныне никакого осуждения тех, которые во Христе Иисусе. Слава Богу! Это прекрасная и замечательная новость, что сегодня для тебя нету никакого осуждения. Потому что Бог нас от гибели спас. Во веки Он спас нас от этой гибели. Он спас сегодня в настоящее время, он спас в будущем, и мы, когда будем в вечности, это спасение, оно никогда, никогда, никогда не закончится. Слава Богу. Почему? Потому что мы во Христе. Потому что мы приняли Иисуса Христа. Потому что мы приняли Его глаголы. И проповедь которую принесли братья и сестры. Может быть, каждому э, пришел какой-то человек, или вы что-то услышали. Эта проповедь достигла сегодня твоего сердца. И если она достигла, и ты несешь это слово в своем сердце, значит для тебя нет никакого осуждения. Почему? Потому что ты поверил, ты поверил и стал тем, верующим в Господа Иисуса Христа.